Так, друзья, всем привет! Сегодня у нас 6 января. Что хотел вам показать? Вот смотрите, погнал сегодня голубей. Погода такая была, ну не сильно ахти, но не было снега у нас. Вот. Погнал голубей. Пошли все, остался только мраморный у меня голубь мой. Остался, пошли все. Стояли где-то часа пол, наверное, они. И тут пошел снег. Вот такой мелкий снег. Вот это насыпало буквально минут, наверное, за 40 вот это вот у нас. Сейчас он. Значит, и пошел такой хороший. Сейчас он видно, видите, такой идет. Вот. Но они начали подсдавать, потому что задрались высоко. Вот. Начали сдавать. И тут и начали присаживаться, значит, в конце поселка. Вот у нас школа. Вот, конец поселка. И тут смотрю, короче, что-то начинают они сбиваться в кучку здесь, непонятно почему. Я на мопед и сюда. Вот. Ну и здесь у нас есть такой голубет. В жизни голубей здесь никогда у него не было. Сейчас, видно, опять начал держать. Вот маленькая такая голубятинка. Вот. Сичный Коля. Вот, оказывается. И он тут давай своих подпускать быстренько, подпускать. Ну, вот. Почему мои тут начали сбиваться? Значит, вот тут уже вон мраморная. Вот сидит. Так живет через 3 улицы от меня. Он черный, он краснопоясый тут сел. Вот тут на крыше посадились, вон сидят. Вот. Нет, то краснопоясый его, вот он мой краснопоясый. Ну, мраморная там и черный. Это мои 100%. Да. А эти, вот они сидят. Значит, вот там вот в конце еще улицы, вот там. Вот этот дом, вот сейчас покажу, вот он, вот этот дом, там за домом еще село, по-моему, 2 или 3 голубя. И я подъезжаю на мопеде, вот, а он тут их перепускает, там, подганивает, ну как подганивает, там, подтрушивает их. Вот. Я говорю, что ж ты делаешь? Я говорю, ты, голубевод. А, шо? Ну, как всегда, начинает дурака включать. А шо? А чё? А шо, это твои там? А, да, а я ж не это самое там. Вот. Я говорю, ну вот такие вот вы голубеводы, блядь, твою мать, блядь. У меня недавно пара голубей, чужаков, захожу в это самое, в голубятню, пару чужаков смотрю. Я быстренько раз по кольцам, смотрю, медные кольца. Ага, сразу знаю, это кабальера. Звоню кабальера, говорю, так и так, твои голуби 2 у меня. Привез, отдал. То было у пыщика, залетели голуби, тоже привез, отдал. Была парочка, не парочка, один. Но он больше был похож на почтаря. Тоже захожу, сидит почтарь. Ну, такой не больной, ничего, так смотрю. Чужаков боюсь. Потому что болячки может занести. Вот. И написано было кольцо Херсон. Вот. Я позвонил пацанам, они не знают никого, ничего. Телефона там не было. Вот. Я пошел на Береславское шоссе, его там выпустил. Чтобы он ко мне не прилетел, пусть летит, может дом найдет. Это же, ну вот смотри, ну вот как. И такой сразу раз и текать. Забежал без вести, вот, в дом. Вот его хата. Вот она. Забежал в дом и сидит в доме. Понял? Вот как, ребята, вот поступить, а? Наказать человека? Или же, как говорится, да пусть забирает. Вот как сделать? Вот. Пишите в комментариях, как бы вы поступили в таком случае. Или же это такие плохие голуби, да? Но я бы не сказал, что сильно плохие голуби, потому что снег, пока не было снега, стояли над голубятней. Как снег пошел резко, начал сыпать, начали сдавать. И вот такой прямо так, еле-еле было их видно. Я имею в виду, хотя там, наверное, расстояние было, наверное, метров 200, не выше. Сильно сыпать начал, такой мелкий и густо. Ну, я думаю, в этом случае, наверное, голуби не виноваты. А, наверное, виноват хозяин, что погнал такую погоду. То бишь я. Ну, я не предполагал, что снег пойдет. Ветерок был, тут и так сейчас ветра практически нет. Все ищешь эту погодку. А тут еще вот тебе, пожалуйста. Так в жизни не гоняет голубей. Вообще в жизни голубей своих не гоняет. Ну, вот. Но, видите, как только где-то что-то, давай, подтрушивай. И говорит, а что, я же ничего не делаю. Ну, вот именно, я говорю, ты дурак, говорю ему. Ты вроде не похоже, что ты дурак. Так что ты, говорю, дурака здесь включаешь, блин? Непонятно, что ты делаешь, блин. Он, блядь, ноги в руки, нахуй, в хату текать, блин. Сейчас пойду в хату тарабанить, блин. Вот я не знаю, честно, вот меня злость берет, блядь. Ну, просто, блядь, злость берет.
Ай, блядь, голубеводы, ну, блядь, как-то уже, сука, ну, я не знаю, что там, где, блядь, в какой, блядь, где совесть, блядь, в глубокой жопе, блядь, или где она, блядь, там, ёханый бабай, а? Хозяева! Смотри, видишь, не вылазит, блядь. Не выходит, сука. Заховался, блядь, теперь в хате, блядь. О! Выходи давай! О, не, выходит. Коля, привет! А где батя твой? Как нет? Он только что был в доме. Кто? Ну у тебя Коля Сечный, твой отец. Нет. Голубятня на твоем дворе стоит? Это вторая половина, это мой дядька. Твой дядька? Ну позови его, пожалуйста, он там спрятался, не выходит. Так позовите его, и как я буду до него идти? А, то бишь здесь я не смогу пройти? Нет. А как мне? Скажи, извини меня, я, видно, ошибся. Как к нему пройти я С могу? той стороны там позовите. Только с калитки оттуда, да? Ну да. Извини меня, пожалуйста, я, видно, не туда Что попал. случилось? Да ну голубей моих посадил, он прекрасно знает, я здесь 10 лет держу, гоняю голубей, он никогда в жизни не гоняет. Я погнал голубей, снег пошел. Ну, естественно. Я в этом... Ну, я ж тебе говорю, понимаешь, ну, по глубинным законам, ну, такое, что ж ты делаешь? Он берет, видит, что они чуть потерялись, понимаешь? Начинает своих быстро подпугивать, чтобы они к нему сели, он их поймает и потом продавать начнет, понимаешь? Я в этом не... Извини, я просто ошибся, я думал сюда. Коля! Попал, ребята, на его племянника, или как дядька он им приходится. Тут дворы разъединены. Вот. Получается, с этой стороны только вход. С этой стороны только вход. Вон его голуби летают. Он их быстренько выпустил и давай их подгонять. Коля! Коля, выйди сюда! Здравствуй, Николай. Ты меня знаешь, нет? Не знаешь меня, да? Я твое разрешение не спрашиваю, я тебя снимаю на видео. А вот. Коля, расскажи тогда, пожалуйста, как же ж так получилось? А ну расскажи мне. А что? В смысле, а что? Нет, что? А? Ну что ты сейчас вот сделал, расскажи мне. Еще я не делал. Ничего ты не делал, да? Нет, ну в смысле, а что я сделал? Ну ничего ты не делал. Ничего я не делал. Что я вышел, смотрю, думал, что мои голуби. Твои голуби ты думал, да? нет, серьезно. Да, их не было видно, да, что это не твои голуби. Вот здесь, вот так, я думал. А у тебя хоть голуби хоть раз летали? А ну-ка расскажи. Не, ну что, как... Что? Ну я здесь держу 10-й год голубей. Вон, этот самый здесь, этот, как его, Толик, как его. Давай сейчас у него Анечи спросим, гоняешь ты хоть раз? Вот Анеча еще там как-то, бывает иногда подтрушивает. Ты в жизни не гонял голубей, в жизни здесь не гонял голубей. Я только что Пыщику звонил, Сереге, Кабальера звонил Сереге. Что ты рассказываешь, что твои голуби полетели? Да нет, при чем? Когда, а ну расскажи, когда ты гонял голубей, чтобы ты, расскажи, чтобы пацаны видели Я мне. только второй раз развел. У меня собака... Второй, ага, ну так а что ты рассказываешь, что вдруг твои полетели? Нет, Да. здесь снег. Ну серьезно я тебе Но. говорю. Я думал, снегом вот так снесло сюда. Я вышел. Ага. Да. Ну, Серьезно я тебе говорю. ну, и ты своих не подтрушивал, не? Я тебе говорю, что не Ты не потрушил? Нет. А я стоял вот здесь, смотри, у меня только камеры не было, я стоял. Я же тебе говорил, что ты делаешь? А ты дурака начал включать. А что? Серьезно я тебе говорю, что я не потрушивал. Да. Серьезно. Да. Я что я не ловлю. Я не ловлю. Вот, ребята. А ты где держишь? Вот. Где ты Я? держишь? Не, Я? Ну, в жопе я держу. Где ж еще я голубей? Где еще держат голубей? где ты В живешь жопе, вообще? блядь. Не, А? вообще. Я вот не в курсе, где ты вот вообще. Ну, вот видишь, ты не в курсе, блядь. Да. Вот так вот, ребята, вот понимаете, гоняешь голубей, человек даже не в курсе. Голубевод, который здесь, ну я не знаю, это
Поди спроси он у Толика, как я гоняю голубей. И он спросил у Пыщика, как я гоняю голубей. Ты даже голубей в небе не видишь, мне. И ты рассказываешь, что ты голубей держишь, мне. Да, что ты. Угу. Вот такой голубевод. Ну, а смотри, на чужое, когда дурака включаем, а на чужое. Значит, смотри. Вот, друзья, вот как, вот что сделать, не знаю, может я не прав, вот вы мне напишите в комментариях, может я не прав. Вот. Что такой ситуации делать, понимаете? Вот как? Простить человеку, сказать, махнуть на вот это вот все, мне. Вот это все зрелище, мне. Вот, нахера? Голуби упирались домой, лезли, все равно. Нет, начал, блядь, трусить, все, естественно, голуби, мне, пошли сюда. Так Ну, где это... ты живешь? Нет, серьезно. А ты спроси, а я тебе говорю, а ты спроси у пацанов, чтобы если поинтересуешься, где я живу. Я ни от кого не скрываюсь. Не, по ничего и Левицкого. Оказывается, ты знаешь. Оказывается, ты знаешь. Оказывается, ты знаешь, да. Там вышки Да. Оказывается, ты знаешь, да. Видишь, да. Да ничего Левицкого. Оказывается, ты знаешь. И голубей ты там не видишь, да. На вышках только вижу. А чтоб летали, не, да? Я не видел. Ясно. Ну хорошо. Ну спроси у пацанов тогда. Спроси, гоняю я голубей или нет. Если ты не видишь. Не, ну я знаю, что там на вышке сидят. Ага, да. Вот, ребята, вот такая смехота, бля. Так, Коля, как будем разруливать эту ситуацию? Расскажи мне. Прости, понять тебя и простить? Да ну, при чем я тебя говорю? А как? Я хотя бы поймал бы, я тебя дал бы, пришел бы, я отдал. Да я тебя не возьму. Я от тебя голубей уже не возьму. После твоих болячек я не возьму. Я от тебя голубей своих уже не возьму. Ну, какие болячки? Обыкновенные болячки. Бля. Ты их пропаиваешь, а ну расскажи. Конечно, пропал. Чем? Чем? Мне Гена... Чем ты пропаиваешь? Назови препарат. Препарат мне дает человек. Дает человек. Ну, все понятно. Вот так вот ребята они пропают. Потому у него и голубей практически нету. Вот. Звоню Пыщику, Пыщик говорит, а что, он опять завел голубей? Вот. Все говорят, так у него нету голубей. Говорит, что он завел опять голубей? А ты будешь тут рассказывать. Ты даже не знаешь, чем поить и все. И вот каких голубей отсюда забирать от него? Каких болячек отсюда притащить, блядь? Так как будем поступать, Коля? Как будем поступать, Коля? Как будем поступать, Коля? Мне 14 штук. Я говорю, как будем поступать, Николай? Я тебе говорю, мне твои голуби не надо. Да ты что? А зачем же тогда ты это делал? Если они тебе не надо? Вот смотри, если мне не надо, так я чужаков прогоняю. Если мне не надо, я, когда не успел сам загнать голубей, они сами зашли. Прихожу, смотрю, 2 чужака сидит. Я глянул кольца, сейчас алюминиевые у Пыщика, медные у Кабальера. Кабальера голуби. Я понес ему, отвез голубей. Пыщика было, как-то заходили. Или смотрю, Пыщика голуби ко мне подошли. Я ему звоню, говорю, Серега, они твои? Да, я погнал. Я говорю, что делать? Он говорит, Саня, напугай их, шугай их, пусть уходят. Я взял, шуганул. Вот это я понимаю, голубеводы, понимаешь, между собой общаются. Вот это да, голубеводство, блядь. А вы, что ты, Толик, первый раз пизды получил, потом достал нормально уже. Так же самое, как и ты делал. Так же самое. Я только погоню, они чуть-чуть молодежь сюда сдаст, он давай трусить. Получил пиздюлей, все, больше уже так не делает, блядь. Так что мне и с тобой тоже так делать. Ну, что? Ну так а что это такое? Вы что, у вас где совесть? Совесть у вас где она сидит, блядь? Ну, я тебе говорю, что я не ловлю. Вообще, Да. Смотри, я не ловлю. Вот смотри, уже голубь. Я не ловлю. Я подъехал, сейчас говорю, я просто камеру не взял. Я быстро подъехал сюда. Говорит, я не ловлю. Выпустил голубей быстренько, патруль. Я сюда подъезжаю, а он их патруль. Вот именно потрушит. Вот здесь. А ты, как ты думаешь? Вот смотри, а как ты думаешь, вот отсюда, смотри, было видно или нет? Нет. Вот смотри, отсюда было? Вот отсюда было видно, что ты делаешь? Я не потрушу, я тебе говорю, да. что я их не гоняю. Мне Да. 14 штук, вот Да. сейчас 14 штук. Да. Я тебе А говорю, вот видишь, ты говоришь, ты не гоняешь. И тут, и вдруг что-то подумал, что твои голуби летают, да? нет. Ну ты же сказал сейчас в начале разговора. Я так Ага. тебе сказал. Ну так ты ж не гоняешь, твои голуби не летают. Нет. Твои ж голуби не летают. Нет, снегом может, я смотрю. Снегом, да, снегом, да. А ты что, а ты не видел, что голуби твои на месте? Откуда я видел? Я весь Как? смотрю, Ну вот ты здесь их трусить начал. Ты их начал трусить, голубей. здесь 3 штуки вот здесь село, и 2 тела. Нет, это я уже здесь пришел, вот тут вот сели они. Это я пришел, вот здесь вот они сели. Это при мне они сели, не надо рассказывать сказки. Да, когда я сюда подошел, у тебя еще не один, мраморная только сидела, а все остальные еще летали. Не надо тут рассказывать мне. Да, и как ты их подгонял вот здесь вот, быстренько перепускать. Они выше вот этой твоей вышки, блядь, и не взлетали. Сразу на вышку вот эту, я не знаю, как ее назвать, вот это, блядь. Ну, вот.
сразу на нее, хоп-хоп-хоп, и перепускает, блядь. Я тебе Ага, говорю, и, да, и подсвистывает, блядь, чтобы вниз и шли, блядь, перелетали, блядь. Ну, что я тебя говорю, я не ловлю. Ну да, я не ловлю. Вот 14 у меня есть, вот у меня было штук 30 собака передавила. Да. А вот это вот 14 осталось, и так оно и есть. Да. Я их и не гоняю, потому Да. что 14 штук. Ну, 14 серьезно штук. тебе говорю, вот ты не веришь. А чем мне верить? Ты что думаешь, чтобы я не понял? Ты хочешь, чтобы я своим глазам не верил и ушам? Ты так хочешь, да? Да ну вот, Чтобы я своим глазам и ушам не верил? А? а ты говоришь. Все. Мы потом, вот смотри, вот Толик, в отличие от тебя, он хоть мужик, хотя он, наверное, старше тебя, но он мужик. Сначала, конечно, сначала они со своим сыном получили, но потом он признался, Сань, ну да, есть грешок, блядь, такая херня, все, больше так делать не буду. И я его за это уважаю, потому что он мужик, признался. А ты все не-не-не-не-не-не-не-не-не. Что мне признаваться, если я тебе говорю, что я не трухал? Вот Да, не веришь, трухал, не А трухал. ты не... Не трухал. Ну вот смотрите, я вот просто камеры не было со мной. Я получается, своим глазам должен не верить, блядь. Вот, должен чес вот этим вермишели на ушах, я должен верить нормально. Да? Вот ты не веришь, а я тебе говорю, что я не трухал. Вот, ребята, я вас прошу, пожалуйста, вот напишите в комментариях. Я это выложу в YouTube. Будут люди смотреть. Вот, голубеводы и наши херсонские, все, это весь мир будет смотреть. Напишите мне в комментариях. Может, я не прав, может, в самом деле так. Вот нельзя. Вот, кажется, поймал чужака, ну и все правильно, нормально. Вот может так и у голубеводов и надо это делать. Я ж не знаю еще этих правил. Вот подскажите мне, как надо? Что нужно сделать? Как вот поступить? Сказать ему молодец, может молодец Николай, вот, а я взял и вот нехорошо себя взял, повел в данной ситуации. Оказывается, наверное, так. Просто я... Да, Николай? Да я, наверное, неправильно себя повел, правильно? В чем здесь... Ну правильно? Не, ну ты подъехал, вот если, допустим, я твое там у меня залезло. А я и подъехал, и потому и начал это тебе говорить, потому что я видел, что ты делаешь. Ты вот тут, ты возле голубят, я когда подъехал, ты возле голубят не стоял? Нет. Че ты врешь, блядь? Я тебе говорю, блядь, это труба. Это труба. Вот смотри, вот там вот забор. Я из-за того забора с тобой разговаривал? Ну, а ты где стоял в этот момент? Вот, смотри. Ну, покажи. Душ, я Но. возле голублятни, он... Вот смотрите, сейчас покажу. Вот смотрите, вот он душ, а вот она голубятня. Вот он стоял между голубятней и душем, вот тут, вот здесь вот. Вот здесь вот он стоял, блядь. И будет мне рассказывать, блядь. Ай-яй-яй-яй-яй. И все равно глаза врет. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Такая, а какой тут здесь правде, справедливости можно разговаривать? Все, Николай, значит, смотри. Всех, что голуби к тебе зайдут, они мне не нужны. Я тебе сказал, не вздумай их даже там кидать мне во двор. Я их А, ты сейчас сгонишь? А что ж до этого не согнал? Вот два. Сколько, слышишь, подожди, а сколько прошло, вот смотри, а сколько прошло времени, вот, когда я был у тебя первый раз? Вот только Подожди, я первый раз к тебе подъехал, я к тебе первый раз подъехал, сколько прошло времени, пока я сейчас здесь вот уже? Сколько? Ну, полчаса. полчаса где-то прошло. Ты согнал? Я Ты в хату пошел! Я зашел Ты в хату в хату. пошел! Спрятался, да, потому что я тут кричать начал. Ты спрятался и сидишь там. И сидишь, да похер, блядь. А теперь, блядь, естественно, я пойду сгоню, блядь. Да. Не надо делать одолжение, блядь, Коля. Я тебе Да. говорю, Вот я говорю, не надо быть. твои- И если... Коля, не надо делать одолжение. Вот смотри, я не буду говорить, какой здесь голубевод, но он есть. Он говорит, Сань, я не в отдаче. Кто? А я тебе не буду говорить, кто, зачем. Но я уважаю этого человека за то, что он мне сказал это в лицо, правду. Вот он мне в лицо сказал, Сань, я не в отдаче. Не, ну, то он так полу с юмором. Вот. Но, говорит, если что, я не в отдаче. И я вот уважаю человека только хотя бы за то, да, пусть он там, если поймает голубя, не знаю, отдаст, не знаю. Но человек сказал в лицо, я не в отдаче мне. И я теперь буду знать просто, как поступать в следующий раз в ситуации с ним. Вот и все. Вот так же вот. Без, допустим, там уважать его или не уважать, с уважением к нему относиться или нет. Понимаешь? Я не ловлю. Я тебе Да, я не ловлю. Послушай меня, вот смотри на меня. Вот ты голубевод, ты будешь видеть, когда ловят голубя твоего или нет? Ты будешь знать или видеть? Ну ты же голубь. Нет. Нет? А как я? Охренеть! Я не Вот это ты такой, ну вот смотрите, вот это такой гонщик получается, который говорит, я даже не знаю, будет ловить, не увижу, будет ловить моего голубя, не такая, Раньше у меня батя слышишь, играл. а снегом кого сдул? Они стояли у меня над голубятней.
пока снег не пошел. Пошел снег, естественно, они чуть подсдали сюда. Начали теряться, потому что снег крупно пошел, гуще, чем сейчас. Ну, а ты что, этого не понимал, что их снегом чуть сдуло? А не то, что голуби дурные. А почему я тебе говорю, что голуби? Ну, Ну, есть голубу разница. да, да, голубу разница. Ай, блин, да нет. Я не 100%, они мне не надо. У меня вот есть 14 штук, и я держу. Все. Меня и так Женька меня съедает, говорит, сколько ты их будешь разводить, сколько ты их будешь только кормить. Все, Да, да, да. Он такой, ребята, все закалки, понимаете? Вот так вот тут мы все кричим про какое-то голубиное братство, про культуру голубеводства. О какой культуре голубеводства? Я уже не говорю там чужаков, ну не то, что там чужаков, он прекрасно знает, что я на Нечулевицкого живу. Он сам только что это сказал и признался. Просто дурака исключал. Вот. И прекрасно знает, чьи это голуби. Ладно, черт с ним. Но он даже, вот смотрите, вот, о культуре голубеводства человек даже не знает, каким лекарством пропаивать надо. Вот, вообще, вот, видите, вот так вот мы держим голубей. Все, Николай, давай, тебя с праздником. Да. Божье тебе благословение и дай Бог тебе здоровья. Всем до побачення. Я сгоню.